Завтра выход кидал, а ты их не снял. что думаешь вообще? Помнишь, ты хотел в Одессу? Я считаю, что за все, что ты мне помогал всегда, в лайфхаках самую главную роль дал, вспомни. Если рванет. Не рванет. Да, ты, Конечно. Ну вот. Ну завтра проснешься и сможешь выехать в Одессу. Как это? Потому что я тебе обещаю, это мой подарок тебе. Что, билет и подушку положишь? Ну, увидишь. Ну, ладно. да, ну ладно. Давай. Я скидал вам изоляцию, Здорово, пацаны, с вами я, Гриша Яблоножка, и наша постоянная рубрика Кидалова. Вчера я Косте пообещал, что он проснется и уже буду на пути в Одессу. И я свое слово сдержу. Неважно, какой целью, неважно, какими путями, я для друга все сделаю. Ты хочешь, в Одессу или нет? Хочешь в Одессу? Хочешь, да. все, а? как ты? <свист> <свист> Ребята, я уже в ту Одессу, честно, я уже хочу, бля. Чего? Я потный, я отдохнул. <свист> Полежал тут нормально, на очень отдохнул, бля. Да, Панте осталось по ехать. Считай, на месте уже. Куда едем? 79 отделение в Одессе. Куда Ну, поближе к морю желательно. Там есть... Вы э... Больше до моря нема, да? Mm -hmm. а, ну, какие что тут? Ну, я кид, есть грузовища? Вот грузовые. Третье, давай, давайте, давайте в сюда будем отправлять. Там пройдется уже, что там идти. Какой он поедет завтра? Завтра? Окей, да. хорошо. Завтра, послезавтра должен. Хорошо, а, что там посидеть день? День подождать. А селфи можно? Можешь... Со мной? Да. А что? Даже же с вашей рубрики кидала. А, давай. Потому что ты вывести первый самый прикольный. Да? Смотрели кидалово? Да. Нормас. Не, я уже все, я завязал больше, не буду снимать больше кидалова. А что? Там уже надоело уже. И Костя против. Не, вообще прикольный день. Мы, короче, с приемщиком сейчас одним смотрел и Очень такие, конечно. Хорошо, спасибо. Спасибо. А когда его отправлять? Вин, на него завтра каркас сделают, а бешочек. Ага. Мы просто сегодня не успеют, чисто физически у них каркас много. И завтра отправится, тут по накладной. Он. Завтра отправится, 21 числа будет. А можно и уже, чтобы вы сейчас его отвезли, чтобы я не переживал? Я уже. понял. Хорошо да? сделаем. Да? Спасибо. Пожалуйста. Стоимость соточка. Соточка. На поезде считай сколько? 170 где-то, да? На плацкарте. А тут Хюндай. Хюндай вообще 300 гривен. За соточку на море искупаться, что гонишь? Ха, мечта. кто? Люди! Люди! Тут есть кто? Открыйте! Гриша! Люди! Гриша, блин! Это Где мы ходим? Мы что, в Одессе уже, или что? Блин, ну, ка. Ах ты ж, лавтака. Ах ты не бил, блядь. Ну а якщо в тебе є знайомі серійні убійці, перешли їм відос, нехай знають, як збавлятися от трупов. Став лайк.